А вот, вам-то хорошо. Вот у тебя, папа, есть мама. А у тебя, мама, есть папочка. А у меня никого нет. Никого. Даже собаки. М -м? Вот мой братец-то вырастет. Ну, женится. Ну, умрет. А мне что, потом надо будет жениться на его старой жене? Почему? Ну, все-таки. Я же донашиваю его старые эти, пижамы, коньки, велосипед. Все остальное донашиваю. Обещаю тебе что от его старой жены я тебя избавлю. Это хорошо, но вообще-то мне гораздо больше хотелось бы иметь собаку, чем жену. Папа. Ты не спишь? Пап, ты не пугайся. Я вот чего. Если я действительно стою сто тысяч миллионов, то ну, ну нельзя ли мне получить хоть немного наличными чтобы я мог купить маленького щенка. По поводу по щенка я тебе жду. Да, Чего? <св31> <св31> Похоже, что всю жизнь проживешь вот так, без собаки. Поверь мне, Карлсон, не в пирогах счастье. Ты что, с ума сошел? А в чем же еще? Собаку мне не подарят Кого? Собаку? А как же я? Малыш, ведь я же лучше, лучше собаки, а? Извини, Карлсон, я, я на минутку Это, это что же? Собака No.